если если ребенок старший, то мы выполняем также вот. но если у нас это не получается то нам придется тогда встать, встать на этих да чтобы выровнять уровни особенно если ребенок ниже здесь понятно здесь я скорее всего под, просто под присяду. если ребенок совсем небольшой мне надо будет стать на колени вот. и тогда э, выполнить эту манипуляцию детки совсем маленькие да там до до 4 лет, мы кладем их на ладонь, переворачиваем. не, не переворачиваем, кладем на ладонь лицом к низу, да, выпо выполняем эти похопы, ну, но ну, опять-таки, да, вы же ну, рассчитываете, рассчитываете силу. Вот. И вот, э -э вот эти поколачивания, в принципе, они будут практически одновременно выполняться с сжатием грудной клетки. А если вообще перевернуть ребенка? Ну, Маловероятно, что он выскочит. Может получиться, может получиться, но Протокол международный говорит о том, что это малоэффективно. Вот, малоэффективно. Поэтому положили на руку, сделали поколачивание и потом да, пробуем вот, сделать вот это выталкивание за счет...